блок. Мой старенький корпус, ребята. На нем я начинал свои первые стримы. Это мой ПК, пенсионер, так сказать. Никто не хочет его покупать. Это Залман, ребята, Z11. В простонародье называют его Дарт Рейдер со Звездных войн. Корпус офигенный, ребят. Вот это вот стекло, бок светится, черный цвет. Он не поцарапанный, ребят. В нем идет целых 4 кулера, даже здесь есть кулера. Z11 Залман. И никто его не хочет брать. И всего лишь я его продаю, ребята, за 3000 рублей. Я думаю, для такого замечательного корпуса с 3 кулерами подсветки это подходящая цена. Но все-таки жалко его, как бы, ну, все равно время идет, как бы, ребят, и железо свое нужно обновлять. Но речь пойдет сегодня не об этом. Наконец-то, ребята, исполнилось мое желание. Я приобрел себе, угадайте, что? А приобрел я себе, ребята, Razer. Наконец-то я приобрел себе Razer Deepcool 300. Вот в такой он коробочке, ребят. Сейчас вот этот Razer будет становиться вот в этот корпус. И как раз в него влезет моя 3070, ребят. И она будет у меня стоять не так вот, ребята, а вот так вот. Сейчас мы его распакуем и посмотрим. Как бы коробочку я не вскрывал, еще не смотрел, с магазина только забрал. Вот эта штука, ребят, стоит 4000 рублей. Правда, не понимаю я, за что тут отдавать 4000 рублей. Здесь просто разъем, куда вставлять видеокарту, железка, но железка именно под мой корпус, под Matrix 70. Deepcool у меня корпус, ребят, Deepcool у меня будет Razer. Короче, все по красоте, все по фэншую. Ну ладно, открываем коробочку, сейчас посмотрим, что здесь. Здесь все запакованное. Сейчас поглядим. Ух ты, здесь еще пенопласт какой-то. Целлофан. Ух ты, он какой-то новый, такого еще Razer не видел. В коробочке больше ничего нету, ребят, все пусто. Убираем ее отсюда. Так, здесь пакетик, ребят, в пакетике у нас болтик, как на корпусе Matrix 70. И болтики для крепления к корпусу, это в пакетике у нас. Пакетик в сторону. И смотрим как бы сам Razer, ребят. А Razer немного другой. Такой я еще не видел. Я видел как бы, ну, сплошной шлейф, да. Ну, такой вот тройной шлейф я еще не видел. Вот такая вот красотень, ребята. Вот сюда будет вставляться моя 3070 MC Gaming. Вот такая железяка с таким вот шлейфом. С таким вот шлейфом. Этот шлейф будет всовываться в материнскую плату. Вот это будет вкручиваться все в корпус. Эти железячки я уберу. Сверху болтики. Тоже они мне нафиг не нужны. И как бы по красоте. Под низом резиночка. Ну, вот так это будет все выглядеть. Вот так будет он стоять. И вот эта вот штука будет включаться уже в материнскую плату. Дали год гарантии на него. Год гарантии. Сейчас мы посмотрим, что тут вообще запайка. Все запаяно, все заклеено. Обратите внимание, все вроде четко. И как бы здесь двойные шнуры. С этой стороны тоже написано Deepcool. Сейчас покажу вам сам штекер. Год гарантии дали на эту штуку. Вот такой вот штекер. Все запаяно, все залито. Ну, запаяно добротно. Сделано все хорошо. Надеюсь, все будет работать без проблем. Залито все силиконом. Посмотрим, ребят. Так. Вот такая задвижка идет на видеокарту. Просто вставил, оп, и защелкнул.
назад вставил, оп, и защелкнул туда-сюда. Ну а теперь будем устанавливать как бы. Поехали, ребят, погнали. Эх, последний запуск, ребят. Последний запуск, когда моя видеокарта стоит горизонтально. Сейчас она будет стоять вертикально. Последний запуск. Вот так вот выглядит 3070. Вертикально. Сейчас будем ставить ее горизонтально. Или горизонтально она сейчас стоит, будем ставить вертикально. Короче, ладно, запарился. Сейчас она будет стоять кулерами прямо на меня. Ну что, погнали, погнали, ребят, разбираться. С помощью вот этой отверточки. Обязательно приобретите себе, ребят, в любых строительных магазинах. Фигурная отвертка с магнитиком. Собирается уже у меня мой 5-й ПК. Deadpool. Добро пожаловать в мое новое железо. Поехали. Ребята, это линейка для съема видеокарты. Ну и конечно же моя отверточка. Поехали. Это все, что нужно, чтобы поставить Ryzen. Короче, ребят, в чем запара? У меня охлаждение Optima 10 Залмановское. И видюха не становится, когда оно вдоль. Нужно ставить поперек. Короче, надо ставить не вертикально охлаждение, а горизонтально, ребят. Но при этом она перекрывает у меня оперативу. Сейчас покажу вам, что именно, в чем проблема. Нужно будет покупать водяное охлаждение, ребят. Это охлаждение как бы воздушное, но не совсем подходит для карты, если хочешь поставить ее горизонтально. Вот так должно все влезть. А вот так вот, ребят, если я ставлю, видюха уже не влазит. Как только я ее не пытался впихнуть. Вот такая запара. Сейчас буду переделывать. Мазать все это термопастой. А потом уже пытаться ставить видеокарту. Ладно, погнали. На часах сейчас, ребята, ровно 4:30 утра. Я реально задолбался. Короче, пришлось мне охлаждение на процессор поставить вот так вот. Горизонтально. Теперь кулер будет выдувать вверх. Этот кулер теперь, Deadpool мой, будет дуть на процессор. Ну и вот она, как бы, видеокарта. Пришлось понемногу помахаться, чтобы поставить видеокарту горизонтально. Плюс еще охлаждение у меня немного перекрывает оперативную память. Сейчас на данный момент стоит одна плашка, а вон лежит вторая плашка. Ну вот так вот все это выглядит, видеокарта. Сейчас покажу с задней стороны. Это кулер.
И вот она. Вот она, моя видюшка стоит. Как бы. Единственное, что мне не нравится, вот это вот окошко, ребят. Как бы фирменный корпус, да, но вот это окошко немного напрягает. Вот так оно выглядит изнутри. Так что, ребят, посмотрим сейчас, что как. Лишь бы все заработало. И лишь бы температура была нормальная. Поменял я термопасту. Но пришлось установить мне PC-кулер вверх. Теперь PC вверх. Так, ну что, 4:30 утра, ребят. Вот такой вот храп убитый. Сейчас, короче, буду это все собирать. Итак, первое включение. Потом будем тестить температуру при помощи стресс-теста. Погнали. Взлетаем. Включаю блок питания. Блок питания включен. Материнская плата загорелась. Включаю Power. Погнали. Перезагрузка. На видеокарте кулера закрутились. Хотя мне говорили, что кулера стоят на месте для температуры, по-моему, 50 градусов. Но сейчас я наблюдаю, что они крутятся. Ожидаем, ребят. Сейчас будем проводить стресс-тест. Доброй ночи всем, ребят. Или доброе утро. На часах сейчас уже 10 минут 6. Я только закончил.